Ну вот, сегодня 24 декабря 2022 года. Немножечко подуспокоился после событий начала декабря. Вот, городок недалеко от моря в Испании. Нашел самую высокую точку здесь. К сожалению, моря не видно, там еще одна гора. Ну вот, горки зато видны, всякие разные. Тепло. Можно в майке ходить и шортах вполне. В чем-то более плотном уже жарко. Что имеем? Имеем рождественское настроение у населения. Суета в магазинах. Погода теплая, днем очень тепло, ночью до 10 градусов опускается. К сожалению, тут принято в домах держать температуру меньше 24 градусов, поэтому приходится вручную накручивать отопление. Слава богу, в этом доме, где я сейчас живу, есть отопление. Даже от газового котла, представляете? У них есть свой газ. Но в других домах, а я тут уже 10 раз переехал по Европе, как правило, отопление или электрическое, или его, в смысле централизованное, или его в принципе нет. То есть люди топятся, согревают комнаты сплит-системами, воздух, соответственно, сухой становится и тяжело дышать. Либо обычные электрические нагреватели или аккумуляторы. Вот, дорожку наверху. Кстати говоря, это хорошо, потому что летом здесь будет не так жарко, как ближе к морю, где и влажность побольше, и, соответственно, меньше продувается. Не знаю, до лета еще дожить надо. Вот. Из плюсов растолстел, потому что еда вкусная и относительно дешевая. И всякое хочется попробовать. Вот. Плюс, если честно, стресс заедал. А из минусов очень везде шум. То есть, помимо того, что сами испанцы предпочитают громко разговаривать, они все в основном совы, то есть шумят до 2-3 часов ночи. В домах слышимость очень сильная. Никто, видимо, по этому поводу не парится, как вы уже впервые в жизни не помогают. Зато с утра тишина. Высыпаются. В основном у них все заведения открываются в 10 утра, поработают, дай бог, чтобы до 2. Потом закрывается и, может быть, вечером откроется. Вот. Во всех государственных заведениях, да и, в принципе, не государственные, рекомендуется брать заранее запись на прием, потому что просто так придешь, тебе скажут, приходите через 2 недели, у нас все расписано по записи. Вот. Это они так говорят после ковида. Научились делать, так им теперь удобно. Куда не хочешь прийти, везде надо записаться заранее. Например, если ты в полицию хочешь подать заявление о том, что у тебя украли телефон, как у меня в метро, то вызванный полицейский приехал через 50 минут, сказал, что это твоя собственность, твоя проблема, сам должен был за ней следить и вообще должен знать, имея своего телефона. Кстати, имейте в виду, да. В общем, я посмотрел на ID телефон, выяснилось, что он уже в Африке. Имея, я теперь знаю, но полиция, естественно, отказывается принимать заявление, им висяк не нужен. Поэтому говорят, у нас тут в порядке живой очереди часа 4 надо ждать, чтобы заявление приняли. Иначе бери запись через сайт и приходи по записи. Вот такие вот ребята веселые. Вот.
Так что не все в нашей российской полиции в этом плане плохо. У тебя хотя бы заявление возьмут, ну, в большинстве случаев. Сразу же более-менее. А тут нужно все ждать. Ну, достаточно вежливые, хотя не всегда. У них бешенство вызывает незнание испанского языка. То ли они стесняются своего английского, я имею в виду полицейские, то ли просто им не нравятся туристы. В общем, начинаешь говорить по-английски, в основном они сатанеют. Вот. В большом городе очень шумно на улице. Машины, мототранспорт, люди. Ну, естественно, передвижение метро, то есть это головоломка, как ходить, куда, в какую сторону ехать. А вот в маленьком городке, в пригороде, все так по-домашнему. Ну, у меня вариантов нет. Дом мой сгорел, так что приходится на новом месте обживаться. Вот. Как минимум, испанский язык не самый сложный для изучения. В основном местные жители дружелюбные, но, к сожалению, я вам должен сказать, что за почти год войны общественное мнение поменялось, и когда ты говоришь, что ты из России, к тебе, ну, видно, на глазах меняется отношение. Так что имейте в виду, придется вам в случае поездки в Европу придумывать, почему вы хороший русский. И вряд ли тут вас поймут, если вы скажете, что вы поддерживаете войну.